Всем привет! Снова вы на моем канале. Сегодня будем красить камин. Вторая часть нашей съемки. Покраска камина. Итак, смотрите. Решила испробовать это сначала на кусочки пенопласта. Специально его разделила, вот как видите, на 4 части. И делала пробные варианты. Что же лучше и красивее подойдет к камину. Вы на этом кусочке можете сами себе даже цвет подобрать, какой вам больше нравится, какой будет более похожим. Итак, что же я сделала? Значит, первый наш квадратик, такой вот он получился. Я взяла белую краску, это у меня водоэмульсионная, я ее налила в баночку просто. Водоэмульсионная краска белая, Снежка, по-моему, или что. Нанесла на первых 2 квадрата. Итак, первый квадратик я прокрасила акриловыми красками. Вот такой вот взяла вот такую вот красную краску и буквально чуть-чуть растушевала по белой. Дальше я взяла гуашь, тоже красную краску. Она у меня получилась более красная. Это почему-то получилось более розовая. И то я на нее даже буквально чуть-чуть нанесла еще точечными движениями вот гуашную красную краску. Для того, чтобы вот получился вот такой вот эффект первого квадрата. Вторая — это на белой краске водоэмульсионной гуашь. Затем я попробовала просто на пенопласт нанести акриловую краску. Вот такой вот цвет получился. И конечный результат — это тоже без белой краски, просто на пенопласт я нанесла гуашь красную. То есть вот такие вот варианты покраски у меня получились. То есть вы видите и можете сами себе подобрать, почему оно такое получилось более розовое в акриловой краске, даже не могу сказать. Хотя вот цвет вот выдавила довольно-таки красный. Вроде бы как хороший, насыщенный, но на самом деле на пенопласте он получается такой розоватый. Но в любом случае мы сверху будем еще немного тушевать коричневым, поэтому, ну, в принципе, можно попробовать и так. Могу сейчас еще попробовать нанести сверху немного коричневой краски и посмотреть, на каком же квадрате получится это лучше. Давайте я сейчас это проделаю. Буквально чуть-чуть, хорошо смочу кисточку и совсем чуть-чуть растушую по всем нашим квадратам коричневую краску. Итак, как видим, я нанесла немного коричневой краски, растушевала. Вот такие вот у меня получились разные цвета. В принципе, довольно все неплохо. Для нашего камина, ну, как по мне, больше всего подходит вот первый цвет. Это у нас был белая краска вместе с гуашью. Вместе с акриловой, немного гуаши сверху чуть-чуть и сверху в точечку вот коричневый. И также мне больше всего тоже нравится последний цвет. Это там, где гуашь, нанесенная без белой краски и с нанесением чуть-чуть коричневого цвета. То есть вот первый и последний как-то мне больше всего нравится. Но вы выбирайте уже по своему вкусу. Я вот проэкспериментировала, попробовала в разных вариациях. И с белой краской, и без белой краски. Но на белой оно как бы больше возможность растушевать. Просто на пенопласте, когда гуашь, вот как видите, остаются белые проблески. Здесь как бы оно меньше, попадает более в щели, тут где белая краска. Ну, то есть вот как-то такой вот вариант. Вот, отдалю вам немножечко. Можете посмотреть и выбрать себе цвет. А я, наверное, все-таки сейчас буду приступать уже наконец-то к покраске нашего камина. Итак, приступаем к нашей покраске. Я вот здесь вот немножко с той стороны уже прокрасила. Значит, что я сделала? Я все-таки покрыла белой краской водоэмульсионной. Теперь беру гуашь. Буквально чуть-чуть на кисточку. И вот эту сторону, где я прокрасила уже белой краской,
Просто вот так вот на кирпичиках совсем чуть-чуть ставлю красной краской, маленькой кисточкой. И сейчас большой кистью буду растушевывать. Это вот этот кусочек, который я уже прокрасила белой. На белом цвете, как я уже говорила, оно лучше всего растушевывается. Поэтому все-таки решила прокрасить белой. И вот таким вот образом я растушевываю это все по кирпичам нашим. Растушевываю везде, и в этих вот здесь вот в наших между кирпичами все равно там будем еще прокрашивать, поэтому растушевываем вот так вот везде большой кистью. Итак, я продолжу его дальше красить. И покажу, когда я его уже прокрашу красным цветом. Все-таки хочу, наверное, буду делать небольшие мазки все-таки этой акриловой краской, потому что вот это у нас гуашь, она такая вот у меня более красная, можно сказать, а та более розовая. Ну, сделаю на нескольких кирпичах то и то же, все-таки, чтобы оно смотрелось более интересно. И также само будем еще коричневой краской делать небольшие мазочки, тоже растушевывать. Совсем чуть-чуть, так же само, как вот этой краской. Буквально чуть-чуть и растушевать все. Итак, прокрасила я наш камин в красный цвет. Не знаю, вам, наверное, здесь как-то камера светит, плохо видно, но он прокрашен. Вот. Может, здесь будет лучше видно. Прокрашено оно все в красненький. Вот такой вот цвет у нас получился. Теперь я хочу замешать белую краску с черной, чтобы у нас получился серый. И сделать контуры наших кирпичиков. Сейчас я это все проделаю. И продолжим с вами дальше. Здесь у нас еще целый фронт работы. Нам надо покрасить столешню в коричневый цвет под дерево. Наши вот эти держатели и основания. Это все нам надо прокрасить в такой темно-коричневый цвет. Вот. Итак, сейчас я приступлю делать прорези кирпичей. Размешаю нашу белую краску водоэмульсионную с черным цветом, буквально чуть-чуть, для того, чтобы сделать серый. И прокрашу и покажу, что же у меня получится. Итак, размешала здесь черную краску с белой. Вот решила вам показать. Вот такой вот светло-серый цвет у меня получился. И теперь начнем просто прокрашивать наши выступы. Вот таким вот образом я сейчас буду прокрашивать весь камин. Ну и прокрашу и покажу, что же у меня получится. Итак, прокрасили мы нашу столешню коричневым цветом. Вот так вот я ее прокрасила. Не мешала с белой краской, просто выдавила акриловую. И акриловой краской просто прокрасила вот так столешню. Ничего не мешало. Также прокрасила наши стоечки и низ. Видите, вот тоже уже прокрасила. Также выделили кирпичики серым цветом. Вот здесь вот немножко кисточкой прошлась коричневым цветом. Внутри тоже немного сделала, но это еще, видимо, мало. Надо будет, может быть, еще более темным и, может, даже чуть-чуть черного цвета туда добавлю вовнутрь. Также хочу кирпичики сделать. Они у меня получились светло-красные, поэтому хочу их немножко оттенить. Взяла вот такую вот губку обычную, развела
краску с водичкой. Совсем чуть-чуть вот так. И кисточкой сейчас буду наносить на губку и прижимать. Сейчас вам покажу. Итак, наношу вот прямо кисточкой на губку нашу разведенную краску с водичкой. Таким вот образом буду просто прижимать. Совсем легонечко, кирпичиком. И так вот я сейчас проделаю со всем камином. Итак, завершила я покраску нашего камина. Вот такая вот красота у меня получилась. Все светится, очень красиво. Также сделала вот такие вот фонарики, которые на нашем камине стоят. Ожидайте, я их тоже выпущу новое видео, сможете посмотреть. Столешню покрыла немного еще лаком, вскрыла. И что еще хочу вам посоветовать, делайте такой камин все-таки, наверное, не из 5 пенопласт, а все-таки, наверное, возьмите 2 или 3, будет легче с ним работать. Ну, в принципе, на этом все. Еще раз вот покажу вам, как это все красиво смотрится. Надеюсь, мое видео вам было полезно. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.